Всем привет! И мы продолжаем играть в метель. Метель. Я на клоуне поиграю. Ну что, Санта-Клаус мне не по душе. Опять Эмили? Играть. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Братья, салам алейкум. Давно хотел сделать матери подарок на день рождения, но уже надоело все покупать в Каспере. Хотелось просто взять и купить что-нибудь достойное. Одногруппник. Нужно поскорее найти выход.
Да, стрёмно. Что это музыка? Нет. Ты что там шумишь? Надеюсь, он ничего не заметит. Открыл дверь в ванную!